Не-не-не. В смысле? Я говорю, просто повтори это. На месте огонька появился красный дух огненный получеловека, полулисицы. Поняли? Да. Вкурили? Это что, Юля, что ли? Ты идешь в пень. Бесконечное лето не живо. Вкурили? Да. Да. Она такая, хорошо. Она такая, так, нужно еще 3. Что? Она такая, корону сохрани. И знаешь, такая наэлектризовала одну руку, такая, корону сохрани. Понял. Знаешь, зелье такое, типа, из коленного кармана такое, дай пятюню. Типа, она подлетает, короче, к коленовскому карману, и, короче, такая хлоп по карману. Ай, больно. Навык устрашения получено. А подожди, а кто опаснее? Типа, давай. Мое зелье сейчас, типа, и ты твое, давай, странник. Давай, странник, кидай. Ой, нам обоим дадут. Странник, кидай. Ладно. У странника опаснее. Ну, как бы... Нет, на этот раз зелье оказалось сильнее. Они минут 5, короче, базарили друг на друга. В итоге, типа, дух такой улетел назад, типа, блин. Ох, слился. Я особо напуган, но как бы просто ей еще не хватает силы, чтобы зелью противостоять. Она такая, вот съем я еще камень, и тебе покажу. Чёртово зелье. Давай, попробуй. Я тебя все равно разъебу. Я понял. Поехали. Мне нужно еще 3 камня найти, давайте быстрее. Я, конечно, понимаешь, что тебе Мы в процессе. Мы в процессе. Хорошо, все. Она, короче, разлеглась у странника на голове. Так, ну хорошо. Я пузом к низу, руки-ноги раскинула звездочкой, такая лежит, типа. Так, здесь я не смотрю, но зелью показываю, как она там разлеглась. Зелье старается не обращать внимания. Насколько сильно зелье старается не обращать внимания? Зелье обращает на это внимание, такой. Черт. Даже хочу. У нас скоро будет любовная линия, да? Зелье. Светлячка. Мне кажется, потом это зелье и этот дух нагнут тут весь континент, и нас больше не будет. Возможно. Ну хорошо, мы... Так, чем мы занимаемся, Лёх? Так, там больше в этом подвале ничего нету? Больше ничего нет, вам еще что-то надо, тварь? Не, ну может там тоннель какой-то, который к выходу ведет. Мало ли. Через дырку лезть. Спасибо. А где будь здоров? А? О, Спасибо. Спасибо. Ты ж гандон. Коль, ты просто чихнул на мою 18-ку. Короче, дух такой подлетает к стене. Такой пиздык молнии. Стена упала. Типа, вам туда. Спасибо. Типа, вы видите тупо темные коридоры. Но дух освещает, типа, путь. Все, двигаемся. Так, мы двигаемся, да. Мы двигаемся за духом. Дух нам покажет верный путь. Развилка. Так, идем направо. Ну-да. Идете направо. Вы, короче, пройдя метров, наверное, 100, вы слышите, типа, звуки, типа, ударов железа об железо, типа, какие-то
пьяные байки. Но это, судя по всему, мы дошли до шахты. Бля, такая жизнь. Я понял. Ну, значит, доходим до шахты, да? Там И, слышим короче, пьяные видите, байки. над вами такая решеточка. Открываю. Вы открываете, Коль, кидай, чтобы сделать это незаметно. Ты вообще не палишься. Как понимаешь, там эта решетка отлетела метров на 20, и ты вообще не палишься. Коль, оглядись. Что ты видишь? Камни. Теперь камни, а не камень. Прогресс на лицо. Прогресс, Коль, уже не один камень ты видишь, а несколько. Странник, попробуй оглянуться. Ух. Давайте О. камни. Конец. Что ты видишь? Я вижу все. Ты, короче, видишь, как 3 чувака сидят у костра, и 2 чувака работают кирками. Так, ну, кирками работают с большой вероятностью Ну, обычные хлопы, которые там работали. подойди к Вот ним, эти- типа, я пока в засаде посижу, если они плохие, то я их вточу. А если добрый, то будь с ним. Иду к шахтерам. Ну ты такой подходишь к ним и такие: «А-а-а! Тысяч тебя киркой. Второй, тысяч тебя киркой. Ты Сука. получил киркой по краске. У тебя немножко звенит в ушах. Коля влетает. Коля пошел кушать. Приятного мне аппетита. Так, ладно. Какие Ладно. вкусные шахтеры. Так, ладно. Отрываю ногу, забиваю. Отрываю одному из них ногу и второго сбиваю этой ногой. Сейчас должна быть досадка по закону жанра. Ну типа, ты оторвал одному ногу, ты пытаешься избить и второго, ну как бы, ну как бы пофиг. Ну, Нога почему? тонкая. Тем временем подлетают трое от костра. И они такие: на Колю. Просто раз, туф, два, туф, три, туф. Коле плохо. У Коли нос вошел в мозг, а пятка на 10 километров улетела. Ну, в принципе, все как обычно. Ничего не меняется. Да. Ну шо ж, пришло время использовать секретные умения моего персонажа. Агру всю эту толпу и начинаю потихоньку их разминать. Так, Давай, разминаю агри. первого. Мимо. Что ж. Ты их даже не заагрил. А. Ладно. Так, булава вперед. О, а булава хочет. Булава одному из них снесла голову. Так, все, так, закончились инициативы или нет? Закончились. Все. Теперь снова ход всей этой четверки. Это сути четверки. Чувак киркой пытается проткнуть ключицу Коляна. Просто такой: Коля, у тебя в тебе кирка. Понял. Трое, которые сидели у костра, короче. Двое на странника, один на лосах, который на лосаха пытается вогнать его нос еще дальше в мозг. Туф. Коль, ты понимаешь, да, насколько тебе сейчас плохо? Ага. 18, 17, 18, 16. Коля. Ага. тебя Ему по-моему, двадцатку надо покинуть. Не, понимаете, Коля сейчас на грани, короче, отключки. Вот прям еще один даже
толчок, плевок, не знаю, в его сторону. И он упадет. Блин, нужно использовать свой вампиризм. Срочно. Один, короче, бьет дубиной по страннику. Дубина. Второй бьет вилами. В страннике 4 дырки. Как говорится, вилы это слабость всех. Вилла это вообще фишка Аарона против боссов. Короче, в страннике 4 дырки. Давайте пошли, действуйте. Так, нужно вточить. Давай, подожди, не точится, Коль. Ёб твою мать. Контратака. Контратака. Не попадает. Ты шатаешься, и поэтому он по тебе не попадает. Коль, что ты Звучит правдеподобно. Так, давай. Странник? Так, ну что ж, так, ну. Ладно, тут. Поехали. Удар щитом. Давай. Опа. У двоих звенит в ушах. У двоих? Очень плохо. Да. Ты сбил сразу двоих. Отлично. Которые против тебя были. Так. Теперь даю великолеп, которого любят медведи, убирать обратно. Уроду, который обижает моего вурдалака. Давай. Один попрощался с головой, другой попрощался с руками. Ты просто ему одному голову расплющил, второму просто руки, как и голова. Так. Что теперь? Двое, у которых, короче, звенит в ушах. Один, короче, нападает на странника со спины и пытается воткнуть ему кирку в почку. Бронька. Мимо, да. Не, по броньке. Прям не Второй пробил. второй кидает кирку в Коляна. Не попадает. Хорошо. Так. Откуда там третья кирка? Они там валяются. Так, Ладно. ладно, я просто, знаешь, разрываю, короче, челюху пацану, короче, да, и забиваю его до смерти его же челюхой. Ну ладно, Коль, ты это сделал, только ты что-то не отхилился. Потому что можно докушать, Ну, блин, ну кушать, типа. покушал. Тебе стало полегче. Тебе, конечно, все еще плоховато, но тебе стало полегче. Один чувак отъехал. Он попрощался с челюхой. Стал Это, следующим. шеф, у меня же атаки на автомате хилят. Ты же сам это говорил. Нет, именно... Ну, да, разве? да. Погоди, дай подумаю. Не, ну Коль, ты только что бил чувака челюхой, другого чувака. Как челюха тебя может похилить? Ну, без а прямого кровище контакта с потекла, твоим когда я ему отрывал. Ну, типа, у меня же телом? кольцо Справедливо, собирает. ладно, хрен с тобой. Справедливо, ладно, хрен с тобой. Ты захилился. Хрен с тобой. Ну, ладно, чё. Захилился, ух, это что по-русски. Короче, все отъехали. Вы слышите топот. О, забыл идет. Это тяжелые шаги тогда больше. Вы, короче, слышите Приближается шаги что-то огромное. из глубины шахты. Андрюшка. Просто Демонюга. Вы услышали просто один удар, просто... И у вас падает, короче, выход с шахты. Кровля. Тупо обрушилось. Пацаны, у вас... Вы даже не видите пока что противника. У вас есть, не знаю, время похилиться. Просто в страннике 4 дырки. Пока что буду точить. Что ж, да. Эти- В этом есть смысл. Кинь мне, насколько хорошо ты их заточишь. Насколько хорошо обладаешь. Ладно, заточил нормально. Захилился до фула. Так, теперь я хилюсь, у меня есть чем. Странник похилился. Теперь нету 4 дырок. Ну, в броне не шикарно. остались. Но в броне они как бы, да, остались. На удивление, но вилы были прочнее, чем старый подрипанный нагрудник. Эти вот почему-то удивление. Ну, короче,
вы видите огромного, где-то 4-5 метрового огра. Мгм. Он такой на вас, типа. По вам, короче, заехали дубиной. Вам больно. Очень. Так, ладно, понял. У меня есть преимущество в драке против больших существ. Не, Надо... он еще раз. Опять по вам. Вам опять больно. Улетает, короче, твой дух, странник. И такой, молния. Пиздык. Мимо. Попытка номер 2. Мимо. Ладно. Разбирайтесь сами, ребята. Она, короче, села, разглядывает камушки. Ей стало грустно. Она просто сидит, разглядывает камушки. Так, хорошо. А вам тем временем очень больно. Нам очень больно. Ладно, ладно, у меня есть... А мне еще и грустно. У меня есть... Не грусти, я тебя погладил. Своей кровавой рукой, я думаю, тебе поможет. Так, хорошо. У меня есть инстинкты самосохранения. Я знаю то, что я буду хилиться от атак по этому чуваку. Я пытаюсь вспороть ему брюхо, короче, чтобы кишки вывалились. И чтобы, знаешь, типа, чтобы было хотя бы место, откуда я буду хилиться, если меня будут пиздить. Давай, Коля. Вспорол. Кишочки. Вспорол. Люблю кишки. Так, теперь мое ультимативное. Впиваюсь в горло, короче, как просто монстрюга. Блять. Фу, страшно? Ебать. Свалять. Мы сейчас ролим, а что там? Как дела? Все, Да нормально, у вас как? все заебись. Живы вроде. Хорошо.